Обожнюю і цю музичку. Музичний рок н рольний ранок у нас сьогодні. Нагадаємо 13 квітня всесвітній день рок н ролу говоримо про це цілу програму. Цілу програму на часі ранок разом з Денисом Андрієшем і. Мною, Дарія Тілейна, дякую, І що одне. мене в'явила. У нас є, до речі, відповідь на нашу кіноафішу, рубрику з другого разу. Настя пасьонова воскресенська ляху дала правильну відповідь. Вона складалася з двох частин, але все ж таки вона доповнила. І ми вас вітаємо, Настя, з двома квиточками до кінотеатру. Настя була першою. Так, там була ще одна відповідь, але Настя була першою. Тому вітаємо, приймайте участь на нашій а ми уже вітаємо в гостях в нашій студії чудових дівчат, які сьогодні завітали до нас з самого ранку. Це дві юлі. Доброго вам ранку. Доброго ранку, так Юлія Шкарупа, дизайнер і Юлія Дуднік, фотограф, і оскільки у нас сьогодні рок н рол, все в тему у нас навіть студія сьогодні навіть трошки в тему електрогітара стоїть, все нормально. Ми підготувалися а, підготували. і у нас саме дизайнери. І фотограф розкажуть все ж таки, звідки воно все це історію. Ви... Так виникло. Ми це звичайно сьогодні вже намагалися розповісти, але з вашої точки зору, я думаю, буде це більш доречно. З більш професійної точки зору, ви сьогодні розкажете про нам а про якісь там наговорили, наговорили, але тенденції. тенденції. Так, і сподіваємося, всі разом розберемося в темі рок-н-ролл. І ну, перше питання у нас традиційне до гостей: як прокидатися було так рано? Не важко? І ще раз здравствуйте. Просыпаться, конечно, сложно, но мы попытались тоже соответствовать антуражу вашей студии, рок-н-ролльную тематику, в принципе, выдержать своим образом. Потому что как бы мы я с Юлей работаем на визуализацию, я создаю одежду, она снимает людей, поэтому у нас это проявление вот тоже еще и нашей внутренней культуры, нашего внутреннего состояния. Юля, а, а вот я, Юля, Юля, не знаю, я не знаю. Да, мы разберемся. А как Юля прокидалась сегодня? Чи Проспати було очень добре, тому що рок-н-ролл мене взбадрів. Я сказала просипайся. І ради нього я встала сьогодні так рано. А, чи відчуваєте ви от, це, цей день сьогодні, як дійсно як свято якесь? Чи, чи є цей день особливим святковим для вас? Чи він просто звичайний день і так от прийшли до нас у студію трошки поговорити про це і все? Звичайний день, так? А, абсолютно абсолютно празнічний. Конечно, праздник. У мене утром почалась музики Beatles, не знаю, чим закончится день. Состояние нашей души. Скажи, Дай -дай, Конечно. Це все по хардкору, я думаю. Та мабуть. Тож, давайте ви нам як професіонал, не ми, як просто такі дилетанти зайшли в студію, щось там розповідаємо вам. А от ви як професіонал, розкажіть все ж таки, звідки виник рок н ролл що було передумовою цього, як це все розвивалося? Трошки розкажіть саме в дизайні. Ну, наверное, сначала Юля, потому что эта музыка, она к ней немного ближе и больше разбирается, чем я, поэтому... <серкническая> То есть изначально музыка, а потом а -а -а. уже музыка mm -hmm, проникает mm -hmm. в моду. Да. А, все началось, официально все началось 62 года назад, когда прям, американский... Прям, прям, прям сейчас, сейчас <серкническая> да, я посчитала. 62 года назад американский диск «Жакей» официально пустил музыку «Черных», Американцев в эфир. Это было тогда очень шокирующе, И назвал музыку э, рок-н-ролл. Вот. Американцы а... называли Алан Фрид. Да, именно. И он взял это название рок-н-ролл, ну, как бы качай и катись, да, перевод. А, но есть версия, что это все-таки сленг черных американцев. Ага. А, и еще назначить э, что оно значит? А, написано, что значит немножечко эротический характер. Ага. И впоследствии Элвис Пресли вот вилял своими бедрами в кадре <laughs> очень активно. <laughs> в общем-то, оттуда так. вроде бы все. Ну, то есть это официально все. А корни, конечно же, намного раньше были. А Рок-н-ролл возник с джаза, с ритм и блюза, с госпел. То есть, это, есть ключи, это это смесь, конечно же, но. Самое масштабное влияние, конечно же, оказали именно афроамериканцы. Без них ничего бы не получилось. Ни джаза, ни ритм-блюза, ага. ни рок-н-ролла рок впоследствии. Тем более э, первые авторы, рок-н-ролльщики известные, они были темнокожие. А мы просто знаем короля Элвиса Пресли. Так, ну, наиболее известный, поэтому, в принципе, такие ассоциации. Ну, с все зрожмило, а как воно все-таки все так просочилось потрошку в дизайн, в моду, в одяг, в стиль? Расскажите, будь ласка. Ребят, я вас попрошу подборочку, я подготовила с самого начала, угу. там, зарождение стиля. Вы покажете, я немножечко буду комментировать. какие роки Спочаток был. 5, ну, это вот 5, мы сейчас то, что видим, это стиль рокобиля, о нем немножечко попозже расскажу. Вообще, следующую фотографию, пожалуйста. Угу будут следующие. Вот, да, зарождение, как Юля уже сказала, рока – это 60-е годы. И э, мода, она штука вообще, понятие очень комбинированное, до сих пор еще не изученное, как она вообще происходит. Обычно и то, что мы сейчас у нас тоже происходит, да, ситуация та же самая в мире, э, характер, музыка, политическая ситуация, международные отношения, мода – это всегда как бы одевает на себя. И дизайнеры, они еще художники своего рода, да, и писатели, они пишут. Пишут моду, они пишут историю. Но история у них выливается вот в одежду. Поэтому 60-е, вот зарождение моды. Что мы видим? Первый стиль, вот этот рок-н-ролльный, это у нас... Следующая фотография, пожалуйста. Дай, Луиса, дойдем. Это был Валан Фрид, то, который да. вымкнул пер, первую черную музыку. от вот. Элис пожалуйста, это Элвис, это э, такое течение э, рок-н-ролла, самое первое его проявление в одежде, это был рокобилик. Как мы видим, это расклешенные брюки, которые мы еще вот недавно, лет 10 назад, так, еще, раз, Было. еще раз относили, да, после этих 60-х. Мои родители еще типа, эти помнят, наверное, ваши тоже. Стиль отличался. У, у меня вот, ведь были такие джинсы, вот, такие вот величезные У меня такие джинсы, конечно, тоже не были. Не, не поймешь, ты ли юбка, то ли брюки, но мы девочки, но это носили еще и мужчины. Я не, не, не. Ну, Денис, а не было бы вам Я не лет уже 50, просто. наверное, бы уже носили, <с да. Стиль характеризовался тем, что было большое количество очень блестящих элементов, металлизированные ткани, были инкрустированы стразиками, камушками, одежда, в принципе, полностью. Элвис был очень ярким, вообще таким представителем данного стиля. Дальше мы тоже видим Рокобили, Это вот. Женское проявление этого стиля. Фильм «Стиляги» помните? Есть, вот, Да, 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 е -е это все оно. Женский силуэт отличался, назывался силуэт «Песочные часы». Но здесь я бы немножечко, наверное, поспорила еще с рокерами. Хотя вот этот стиль, то, что мы видим, да, расклешенные юбки, зауженная талия, подчеркнутая линия груди, подчеркнутая линия талии, рукавчик либо длинный, либо три четверти, либо плечики да, открыты. Да, да. Минимум украшений. Это может быть еще здесь влияние такого дизайнера, всемирно известного, как Кристиан Диор. Это возникло все одновременно, и стиль его Лук, это называлось у Диора. Но Диор, это бренд был для очень состоятельных людей, да, не все могли его себе позволить. Я думаю, что еще, в принципе, стиль Рокобили именно в женском его варианте. Здесь еще, да, мы очень хотели выглядеть так, как показывали на подиуме, да, как выглядели модели все Диора, поэтому э, возник еще немного этот стиль все-таки перенял, мне кажется, у мод. Илибо мне как дизайнеру нравится об этом думать, что сначала возникла этот стиль у Диора, дальше уже я стиль музыку, да, это уже перенял на себя. Это то, что можно сказать вам о стиле вот рокобили Дальше рок развивался в одежде. В mm -hmm. одежде развивался немножечко, уже было, а, с одной стороны, поскромнее, меньше было какого-то выразительного макияжа. следующий пожалуйста, там подборочку у нас есть. 60-е 60 годы, а, да. Это как раз таки Битлз, Пачан, Братов, Обартив. Да, Битлз, вот, группа Битлз, как мы знаем, по планете шагала очень широко, но первые Битлз, как они одевались, это были исключительно классические костюмы, они их очень любили, mm -hmm. да, это были туфли без шнурков, вот, потом дальше у них были завышенные туфельки Челси, они их очень любили, это Мик мы уже видим, да, Роллинг знаете, как у американцев есть один вот вопрос, часто мы в фильмах это видим, есть у меня некоторые американские знакомые, мне говорят, очень распространенный вопрос, Битлз или Роллинг Стоунс, да, что человек слушает, вот. Ну, как бы мне близкие те и другие, поэтому а одежда, конечно, больше была выразительна как для направления этого группы Битлз. Mm -hmm. Мне это было интересно. Очень вот, много подражателей да. вообще по всему миру. А, прически, брюки, брюки, кстати, в основном заужены были. Битл сам менялся, у них менялся стиль а, с разными годами. Потом они стали носить пиджачки без воротничков. это опять таки люди им подражали. Ну просто. Ну, умир... менялась Битлз и менялась мода за ними. А, да, менялась Битлз. Плавался. Но а, народ у нас идет а, в рок-музыке. А, фанаты, в принципе, подражали всегда своим кумирам. Это было, как выходит на сцену то, что одевает кумир, и фанат уже сразу можно было. Ага, ты любишь Битлз, ты любишь роллингстоунс, это было видно уже по внешнему виду человека по прическе, даже по туфлям. Ага. Вот это вот что я могу сказать именно об этом периоде времени. Дальше шли 70-е uh -huh. 70-х у нас уже, 60 в середине 60 х у нас завязалось что? В Америке противостояние на Вьетнаме, политической да. теме, да, то есть это не только музыка, рок это всегда привязка к стране, к политическим событиям в мире и началась война во Вьетнаме и люди вышли против войны, они говорили Make Love, yeah, not, war. not War, да, делать yeah. любовь, но не войну и появилась тогда волна хиппи очень яркая и тогда же вышли на сцену Иконы 60-х это э, Хендрикс, моррисон и дженнис Джоплин. <говорит> <говорит> а, <говорит> а, и ну, а я дали далее развивалась. А <говорит> вот там мода еще была, да, определенная, очень ярко выраженная. Да, очень ярко да. ребята хиппи, это были в основном натуральные ткани, это были длинные вещи. В основном они любили хлопок, они любили льняную одежду, орнаментальные какие-то растительные а, узоры. Дети солнца, дети солнца. И все yeah, растительное, все, что производит природа, это на себя одевали. В данный момент летом мы это очень широко наблюдаем на улицах и нашего города. Да, да, конечно, конечно, мы идем к натуральным тканям. А, мода циклична, она всегда повторяется. Такого вот то, что происходит, что-то качественно новое. Ну не знаю, после после штцмогинга, наверное, то, что женщины переодели в брюк, я это уже говорила, да, уже наверное ну, придумать чего-то такого, чего не было нельзя. Дизайнеры меняют, миксуют, интерпретируют, как-то вот они ее по-своему видят каждый раз. Но качественно нового, пока я уже по крайней мере за ближайшие лет пятьдесят все, уже удивить, удивиться уже нечему. Уже оголялись, уже раздевались, уже одевались заново, уже одевали на себя все, что есть в гардеробе. Ну, было всякое. Но это всегда интересно, за этим очень классно наблюдать. Танца, вот. Но вернемся все. к рок-н-роллу. Меня о моде можно, я здесь только тронете, знаете, коротенько, минут на 40. Может быть, лет. А следующая у нас эпоха – это 70-е. Здесь мы в одежде, у вас тоже есть подборочка, вы можете включить фотографии. Uh, uh -huh. В принципі, можемо. І одразу після 70-х трошки перейдемо, мабуть, до музики, так? Після 70-х. 70. 70 ті от зараз вже на екрані. От. Я, я, я так я розумію, яскравий представник 70-х років. Да. Угу. Так. панк. Ой, это Томми Хильфигер, это инди-рок, он такой очень яркий представитель. Uh -huh. Томми Хильфигер это американский дизайнер. Uh -huh. Это я его уже сама... Это лично Томми был у вас на фотографии в данный момент. <свят> сам. Ну, нет, да, сам, сам. Сам, ну сам, сам он, да, он имеет право <свят> об этом говорить. Кстати, о Томми Хильфигере немножечко так отвлекусь. А вместе с Rolling с у них один раз запустилась такая классная, очень рекламная кампания. Был такой гибридный логотип на фоне логотипа. Вы, наверное, видели красно-бело-синий такой флажочек Томми Хильфигер. Есть uh -huh. логотип, да? А сверху был язычок Роллингстоунс, их логотип, Где да, домы, и они запустили такую рекламную акцию, что как бы Роллингстоунс едет с гастрольным туром по всему миру, и вместо площадок, на которых будут эти концерты, указали адреса магазина в Томми Хельфигера. Ну, типа показать, мы тоже мы хороший бренд, мы современный бренд, и мы в моде, вот. И как бы это возымело успех, клиенты приток в дом Хельфигера пошел конкретно. Индирок, это вот было данный момент. Томми Хильфигер, индирок. А дальше это аксессуар, который вот мы говорим сейчас о 70-х э эпоха. Здесь уже было намешано. Это зарождение уже хард-рока этой в одежде. Хард-рок, глэм-рок, панк-рок. Панк-рок, самый mm -hmm. яркий представитель из нашего дизайнерского мира. Это Вивьен Вест. Вот. Очень яркая дама. Дальше тоже где-то будут фотографии. А это Мадонна, мы видим ранние фотографии. Она тоже очень любит в роковом стиле mm -hmm. одеваться. Mm -hmm. Так, Вест, вот, ну когда-нибудь она у нас здесь появится. Okay. Это не Вивиен Вест, вот? Я, понимаю. Yeah. Абсолютно, ну эту даму вы просто не про не пройдете мимо, не пропустите ніяк, вона очень, очень ярка. Так, ну що ж, треба, мабуть, зробити музичну паузу чи не так, так, дівчата? Так, поки ми э, знайдемо я, яскраву представницю. Ми зараз зробимо музичну паузу э, з нашими сумськими э, виконавцями. Э, кліп вельми цікавий, який підходить до стилю нашої програми. Клі, кліп, який був знятий безпосередньо вами, Юлія, так. Э, тому зараз продемонструємо нашим глядачам і сподіваємось, вони вас зарядять також. По Позитивом і рок-н-ролом. Так, от. Що ви можете сказати про їх стиль? Про музику все чудово. Мені здається, там все зіграно, все гарно, а не відомо а Атрибути, і все такі, що присутнє в цьому стилі, саме у наших виконавців. Юля або Юля, хто візьме на себе цю відповідальність. Я скажу, що в першу чергу, звісно ж, состає душі абсолютно рокове, рок-н-рольне. И благодаря этому у нас получилось очень классно сделать клип. Ага. То есть вы налаштовывались именно на то, чтобы передать что-то в музыке, что в стиле, в одежде, в настрое, что конкретно? Вы знаете, это все очень э, гармонично, внутреннее состояние и внешнее. То есть, мне кажется, если у человека внутри нет вот этого ощущения э, свободы, какого-то нон творчества, Uh, немножечко протеста, скажем, то смысла вот такую одежду носить, слушать такую музыку и играть, нет смысла. Да? Uh -huh. uh, а так как у этих музыкантов, в общем-то, у меня в душе эта музыка очень давно и надолго, то думать ничего, придумывать не нужно, все само собой получилось. Uh, я какого uh, стиля, каких руки был присутний в этом клипе, вот самый их їх, внешний вид. Якицы, до какого периода можно? Все уже зовсім ну, современные, современные рок н ролл так? После 90-х пришел гранж, и все стали миксовать вообще. И хард-рок, и глэм-рок, и все на свете можно было видеть в одном и том же человеке. Они очень сильно, очень гармонично, да, Юля сказала, что... В душе, если этого нет, если человек слушает поп-музыку, его одеть в косухи с заклепками, он просто будет неискренний. А рок – очень искренняя музыка. Здесь ну, фальш уже очень классно чувствуется. Поэтому ребята одеты стильно, замечательно. Хард-рок – это символика музыкантов или логотипов групп. Это есть вот на Олеге, да, мы видим. Леночка угу. тоже очень стильно выглядит. Куртка-косуха, кожаная курточка, которая тоже у нас ист... корнями история очень далеко идет. Кстати, Джинсы это тоже это символ, это символика рок этого движения. Но история джинсы джинсы это не 50 лет, и не 70. Первые джинсы 1873 год. Вы представляете, уже период. То есть абсолютно не роковый. Еще и да, рока да, не да, было. И музыки рок не уже было. перенял. На и чернокожие еще джаз не начали играть. А, да. а, а джинсы вы находились, не что напоминаю, изматой простого там для простых людей. Так працювали. Это рабочая одежда для золотоискателей. В Сан-Франциско, да город, который на джинсы американцы и компания ливайс вот я люблю компанию ливайс и э, они законодатели до да, джинсовой моды они ее придумали но рок ее очень классно перенял а также шкиря не штаны оно на ривне было. Чи... Uh, нет, нет, все-таки джинсовая одежда это как символ опять-таки, когда был протест, когда захотелось сказать, что мы свободные люди, мы можем одевать то, что мы хотим. Это, это джинсовая одежда. А джинсы очень долго отказывались там мировые кутюрье. Но даже Карла Герсфельд, который сказал, что с того момента, когда он выпустит джинсы на подиум, мода умрет. Он все-таки, по-моему, в 2014 году выпустил на подиум, может, немножечко раньше, может, в 13 выпустил на подиум джинсы. Ему Думаю. журналисты задали вопрос, а что же происходит, Карл? Вот, в течение времени. В все. течение времени, Карл. Вот, поэтому без этого мы уже мы себе не представляем, уже без кожаных курток. Без Но джинсов. на самом деле джинсы первоочередно, да, из-за клепки вот эти все делались, чтобы фиксировать карман. Золото, которое находили, золотоискатели клали в карман, и оно никуда не девалось. Угу. Но у рокеров золота не оказалось, конечно же, внутри. То есть, в первую очередь, джинсы, а кожа уже потом. Например, история косух. Ну, то есть, эти куртки у нас в русском варианте называются косухи из-за косового воротника. Угу. На, скажу, да Это кожаные куртки с плотного материала. Опять-таки, мы идем в Америку. Едем в Америку. В 1928 году братья Шот впервые сделали подобную косую куртку с косым воротником. Изначально это была куртка для байкеров, угу. но также ими активно пользовались военные летчики. И они, эти, дизайн этих курток очень напоминал э, кожаные куртки американских летчиков. И mm -hmm. после того, как закончились какие-то военные действия, некоторые летчики, у них косухи уже были, по сути, что им оставалось? Они купили себе Харли Дэвидсон и поехали по просторам 50 штатов. И они как выехали тогда, и до сих пор они едут на своих Харли Дэвидсон в коже. и мне кажется, кожаные брюки вот с того момента. Як став, як легко було стати модним льотчиком? Просто зліз з літака, сів на байк і все. Дівчата, велике вам дякую за те, що прийшли до нас, розповіли все ж таки про а, моду року. Не щоб ми не так, тільки жальниче. про музику спілкувалися, а ще й про те, як її носити. Велике дякую. Нас вже чекає Марина П'ятиченка.